В Уральскую тайгу пришла осень. Скоро промысловая пора. Надо готовиться к зиме. Это, как говорили в старину, на охотничью удачу. От урожая в тайге во многом зависит успех зимней охоты. Еще не раз порадует солнцем погожие деньки. Но перелетные птицы чуют приближение стужи. Зима не за горами. Первый снег обманчив. Но он торопит охотников плыть к своим далеким зимовьям. Спешат промысловики к районам охоты. Охота нынче наверняка будет успешной. Вдоволь шишек для белки. И ягод для птиц. Thank you.
Пришло время основных забот и для охотника. Изготовить лыжи умелому таежнику не составляет труда. Работы ровно на неделю. И вот первая разведка в таежный мир. Мир лесной сказки близок не только охотнику. Человеку с ружьем тоже иногда необходимо вот просто так посмотреть на природу.
Такие наблюдения помогают охотнику лучше разбираться в таинствах лесной жизни, в сложной азбуке следов. По первоснежью наступает пора промысла. Уже и собаки заждались. Когда нужен зоркий глаз и чуткий слух, тут человек полностью полагается на собаку. Собака найдет белку, соболя, глухаря. Предупредит о приближении зверя. Придет на помощь человеку в опасную минуту. Опасная минута может наступить совсем неожиданно. Внимание, здесь недавно прошел медведь-шатун. Вечер застает охотников в разной таежной обстановке. Кого вблизи теплого зимовья, кого просто среди леса, возле костра. В далеких дедовских избах и теперь живут те охотники, которые свою жизнь отдали промыслу, профессиональной охоте. И как приятно им после доброй добычи отдохнуть в тепле зимовья. Известия послушать. Помнить о былых временах. Было время, когда основным промысловым оружием охотников манси был лук со стрелами. Отдельно на утку, на медведя и лося, на белку и боровую дичь. Ушли те времена. Теперь в далеких охотничьих зимовьях услышишь шум мотопилы,
А в летнее время тишину таежных рек оглашает гул лодочных моторов. На смену луку со стрелами пришло промысловое нарезное оружие. Охотникам не надо беспокоиться о сдаче пушнины. Для сбора ее приезжают к ним опытные специалисты-охотоведы. Пройдет много долгих зимних ночей, прежде чем вскроются реки и охотники оставят свои зимовья. Пока до весны еще далеко, еще быть большой охоте.